привет! Снова я, паня Нора. Я вам сегодня покажу чудо-камин. Смертельный камин. Сейчас, подождите. Мы возьмем кровать и поспим. Вот мы поспали и идем уже строить этот смертельный камин. Берем ставки. Раз, два, три, четыре, пять. Ну вы как хотите, но я побольше делаю камин. А то у меня иногда взрывы маленькие получаются. Сразу раскрыть секрет. Ну ладно, сейчас увидим секрет этого камина. Ну вот нам так. Так, так, вот так, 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 и вот так. Тинти. Сам снова тинти. Снова тинти. Берем этот блок, чего мы делали сзади, можно сказать. Так делаем. Ну можно, конечно, так с друзьями шутить. Возьмешь и так сделал камин такой. Только другу ни о чем не говорите, лучше говоришь. Вон, зажги, пожалуйста, камин. А то я пошел деревья рубить. Он такой присматривается везде, нет для вас. Ну, нету вас. Потом все, он спокоен. Вы берете, смотрите в окно, что он там делает, зажигает и бегите с того места. Но сейчас продемонстрирую. Вот так, вот так. Вот так. Так. Вот так. Вот так. Вот так. Вот так возьмем. Вот так. Вот так. Так. Вот так. Так. Вот так. Ну, конечно, как здесь сделали, там так же надо делать. Ну, просто у меня так получилось. Когда я делала, у меня, вон, видите, наверх получается. Пишите, что мне делать. Я вот механический дом почти доделала. Только напишите, его вам показать или нет, самому пройти и не показать вам, потому что иногда могу я и так сделать. Просто бывает так, что некоторые не хотят, чтобы там украл, либо там вот это. Так что я только иногда могу посмотреть, как правильно делается. Просто раз я светильник как-то так, вот, да, светильник был. Я вам показала, но там я до конца не смог вам показать. Ну, показал как-то. Это просто было так. Я не знал именно как, чтобы именно он падал, гравий. Ну, а то я не знала, что надо было сделать, чтобы таблички не горели. Но я
знал, как делать, что потом, чтобы гравий именно упал. Я знала. Но там не могла вдруг говорить. Вначале в середине, потом по бокам. Ну, как хочешь. Как хочешь. Но я так сделаю. Вот здесь не делать, круто. Вот я креативно выжил, но если ваш друг бы на выживание, он бы не вышел бы. Ну, всем пока. Всем спасибо за просмотр. С вами был Маратанин. Пока.